Ну что? Ну, вы же, жених, на драконе Продолжайте, пожалуйста, этот так захватывающий. Так вот. Его голос сотряс все фибры моей души. Когда он поскочил к лошади и отогнал эту зверюгу от меня. Настоящий. Воспоминания всегда выматывают меня. Я чувствую вялость, тоску и сильную слабость. Привычная энергия куда-то девается. И такое ощущение, что я вот-вот умру. Ну, полный упадок сил. Да что вы. Ну, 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 а выглядите-то вы, ну, вполне здорово. Это ваша болезнь. У меня как раз имеется чудодейственное средство. Пейте, и былая бодра свернется. <реклама> Марго, дорогая. Что это? Да ничего особенного. Экстракт яичников не очень <реклама> как бы не так. Именно такую гадость пила моя приятельница. И что с ней случилось? Она все покрылась страшными пятнами. К тому же у меня шутка аллергии на все внутренние органы мышей. Уберите ваш стакан. Ну, какое у вас было тяжелое прошлое. Если вам приходилось питаться внутренностями летучих мышей. Уверяю вас, это безобидное средство. Пейте. Питера. Что ты наделала? Я вся мокрая с головой долог. Ты специально пролил на меня это лекарство. Это ты все нарочно затеяла. Бесцеремонная. Тебе доставляет радость чужое страдание. Я все поняла. Ты специально. Чтоб я выпила эту окаянную настойку из крови летучей мыши. Это заговор! Я чуть не выпила яду! Ну что вы, Жозефина, Марго не хотела вас травить а немедленно извинись. что? Она на меня провела, не как я должна извиняться? Да. Вот! что это у вас? И вон там. Ой, какая гадость. А вы меня так смотрите. Марго, ты вся покрываешь. Врачи уже ничем ей не помогут. Бедное дитя. Глядь, в столь юном возрасте какая трагедия. Да ты во всем виновата. Если бы тебя не принесло на что, я бы не отравилась. А, не выходи ко мне. Ты наверняка заразна. Ее нужно изолировать, а корчиться, посадить в клетку и надеть наборник. Дорогая, как ты себя чувствуешь?